Всем доброго времени суток. Данная сборка предоставлена моим подписчикам. Он сделал тесты и скинул их мне. За что я выражаю ему свою благодарность. А для вас подготовил этот выпуск, так как железо хорошее, думаю, будет интересно посмотреть сборку. Прошлый выпуск был не менее интересным, он будет в конечной заставке, а на железо, что участвует в этом, ссылки оставлю в описании. Начнем с корпуса, а он от фирмы Zalman, модель i3 Edge. Форм-фактор Midi Tower, это полноразмерный формат. Ничего более сказать о нем не могу, так как его лично самому хорошо осмотреть не предоставилась возможность, но вид красивый, думаю, в этом со мной согласитесь. Блок питания от GameMax, VP RGB на 600 Вт. Что-то отзывов об этом блоке я как таковых не нашел, но он имеет сертификат 80+. Имеет, понятное дело, RGB, и причем она довольно-таки яркая. О начинке не могу сказать ничего, так как в этом я не разбираюсь, да и время покажет. Оперативная память стоит от HyperX Fury. Две планки по 8 ГБ каждая на 2400 МГц. Наверное, это был кит-набор из двух планок. По правде говоря, не очень нравится мне оперативка вот этой модели у этой фирмы. А что вы скажете по поводу нее, пишите в комментариях, много негативных отзывов о ней. Процессор, конечно же, народный Intel Core i5-9400F, базовая частота у которого 2,9 ГГц, может буститься до 4,1 ГГц, и он без графического ядра. За счет этого энергопотребление всего 65 Вт, в ядре потоков 6, кэш третьего уровня 9 МБ, техпроцесс 14 нанометров и держит температуру до 100 градусов. А теперь видеокарта, и она, понятное дело, RTX 2060 в исполнении фирмы Gigabyte с пластмассовым, ну или пластиковым, как вам удобно, бэкплейтом. Частота ядра у нее 1755 МГц, количество CUDA ядер 1920, частота памяти 14000 МГц, объем, конечно, 6 ГБ, тип УЗУ GDDR6 и 192 разрядная шина и питание 8 пин. Кстати, карта требует по документам не менее 500 Вт мощности блока питания, а в системе стоит 600 Вт, что уже кажется маловато с учетом всего железа в целом. Ну и материнская плата от Gigabyte H310M S2 форм-фактора microATX. По питанию, я так понял, 3+1, все скромно. 4 SATA порта на 6 гигабит в секунду, 2 PCI Express X1, не считая порта для видеокарты, 1 PS2, 4 USB 2.0, 2 USB 3.1, ну и VGA выход. В общем и в целом это самый дешман, гнать на ней никто ничего не собирается, камень энергоэффективен и без графического ядра, и поэтому ее хватит. И все же я бы не стал ее брать, на мой взгляд, ее для игровых решений не очень целесообразно использовать, только для офисных дел и для медиастанций. Охлаждение от фирмы Titan, и весь смысл ее установки мне не ясен, ибо оно на 140 Вт. И следовательно вопрос, зачем оно тут? Двойной запас по рассеиванию тепла, не вижу логики. Для красоты снова не то. Запас на будущее и опять промах. В общем, никак не понял, в чем фишка. Ну и наконец накопители, и их в системе 2, и это уже стало традицией. SSD от Patriot Burst с 540 и 560 мегабит в секунду на запись и чтение, что довольно неплохой результат. И жесткий диск, куда же без него, от VD Blue на 1 терабайт, стандартный винт с 64 мегабайтами кэша, что тоже хорошо, значит свежий винт. Пора бы уже перейти к тестам. Все писалось на встроенную утилиту от GeForce, тестов синтетики нет, только несколько игр. Первая игра Assassin's Creed 4 Black Flag. Настройки выкручены на ультра, в разрешении Full HD, вертикальная синхронизация выключена.
Игра прекрасно идет без фризов и лагов 50-60 кадров в секунду, не в зависимости от сцен, при этом карта нагружена на 50-60%, процессор же менее чем на 30%. А теперь следующая игра из этой серии Assassin's Creed Origins. Настройки на средних, разрешение Full HD. We like to think we have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. Does it matter, man? Autonomy is an illusion. Процессор нагружен на 90 с лишним процентов, и поэтому бывает фризы. Карта нагружена на 70-80%, число FPS не менее 70 и до 90. А на самых высоких настройки FPS проседает до 60, и карта уже нагружается немного больше, при этом фризов тоже больше. Следующая игра Car Mechanic Simulator 2018. Вообще без понятия, о чем она. Как я понял, там настройки на высоких и в разрешении Full HD. И игра выдает 100 с лишним кадров с просадками до 90, карта тоже нагружена под завязку, фризов и лагов нет, процессор в принципе отдыхает, нагружен не более чем на 40%. Еще один симулятор Евротрак симулятор. Настройки будут меняться в течение теста с высоких до ультра, разрешение останется Full HD. Так как игра не ресурсоемкая, а вот карта нагружена на 80-90%, при этом на ультра минимальный FPS не меньше 80. Теперь перейдем к шутеру, и это Just Cause 3. Настройки поначалу выкрутил на максимальные, а затем снижал по ходу теста.
Карта нагружена на 80-90%, процессор же на 60-70%, число кадров 120 с просадками до 100, и это на ультра настройках. А теперь серьезный проект Metro Exodus. Настройки выкрутил на максимальной в разрешении Full HD и на DirectX 11 и на 12. В общем, вертикальная синхронизация была включена, и отметка в 60 кадров не меняется и меньше не становится. Процессор нагружен на 50-60%, карта на 60-70%. И снова возвращаемся к машинам и езде. Need for Speed Heat. И настройки были на максимальных в разрешении Full HD. Карта нагружена на 80-90%, процессор в некоторых сценах на 90% и редко на 100%, при этом фризов и лагов нет, число кадров 90 с лишним и до 120. Теперь же онлайн проект PUBG. Также в течение теста настройки графики будут изменяться от средних до максимальных, и все это Full HD.
Видеокарта было ясно, что будет нагружена на 90 с лишним процентов в течение всего теста, а вот процессор на 70-80%. Призов и лагов нет, и FPS не ниже 80 кадров. Игр у меня сегодня много, и следующая RDR 2. Настройки все так же будут меняться в течение теста с низких до ультра в разрешении Full HD. И карта нагружена на 90%, процессор же поначалу на 80-90%, затем нагрузка с него снималась и число кадров падало вплоть до 27. А я перехожу к следующей игре Sniper Elite 3. Настройки также будут меняться, разрешение все тоже, кстати, не забудь подписаться.
78, максимальная 130. Ну и последняя игра Star Wars Jedi. Разрешение все тоже Full HD, настройки сначала на средних, затем на эпических. И игра идет прекрасно без фризов и лагов, от 80 до 100 с лишним кадров. В процессоре карта нагружена хорошо, от 70 до 90, и 90 с лишним карта нагружена всегда. В общем и в целом это были все тесты. Надеюсь, вам понравилось смотреть, так же как и мне понравилось готовить этот выпуск. За лайк и подписку буду благодарен, это однозначно. Пиши комментарии по поводу этой сборки, будет интересно почитать. На этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.